наши, да, ваша пацаны, потому что, ну, то ли на открытом воздухе находиться, потому что там начали пиздюрить эти FPV, понял? Не просто какими-то там цифрами, а что мы когда еще были на улице, еще до захвата этого блиндажа, я только слышал от Спайка: я сбил FPV, я сбил FPV, я сбил FPV. Он их вот так вот лупит, как эти тарелки на Олимпийских играх, блядь, а они не заканчиваются, понял именно? Тупо он их лупит. Я не стреляю по дронам только с одной простой причине, потому что я не попаду. Я пошел, если бы я мог вот так вот стрелять, я бы в жизни не пошел в штурмовики. Я пошел в штурмовики, потому что она в упор херячить, и там очень тяжело промазать, понял именно? А он говорит: я сбил, я сбил. Они начали лупить просто, сука, без